Так интересно слушать рыб, не видя львов. Вот это любимая полянка. Сейчас посмотрим. Мы идем к Ливиному пляжу. Видите, как все солнышко светит. Посмотрим, кто там нам рычал. Надо внимательно смотреть, потому что можно увидеть под любым кустом, а можно и не увидеть. Чуть ли... вот. Сейчас одного нашла. Ага, вон девчулька, это персик, наверное. Ой, простите, персей. Да, а вон дама уходит. Как это он ее так далеко отпустил? Удивительно. Не знаю, вы его видите? Вот, да, а он девушка его. Это вот они, наверное, рычали. Что-то сегодня на Львином пляже никого нет. А, дама возвращается, смотрите. Нет, стоит, думает. То ли вернуться к любимому, то ли пройтись по саванне. Сейчас пока она думает, мы посмотрим. Я вообще никого не вижу. А, вот там есть кто-то. Как это никого нет. Один храпящий малыш чего стоит. Смотрите. Угу. Вот здесь. Посмотрим. Зайка. Слышите, как малыш храпит?
показывай-ка. Он так спит? Да, храпит. Мгм. Степашечка. Степаш. Степашка. Хорошая девочка. Так что вот так. На Львином пляже все спокойно.